Так, GTA 200. Так, поменяли поршня, поменяли кольца, зробили головки. Почему? Потому що погано заводився. На холодну компресометром поміряли було 20 і на гарячу. Тут стоїть два компресометра. Один я взяв у хлопця, вот этот вот, а вот этот вот мы купили. Чего взял два? Потому что у меня дало сомнение на один, на вот этот, что мы купили. Он показывает на холодную 15, а этот на холодную показывает 20. Вот мы сейчас покажем вам. Так, два компрессометра. Владимир Иванович, давай. Давай. Вот два компрессометра. Этот, который я взял, вот показывает там 21. Чуть-чуть упало. И вот наший, который мы взяли, показывает 15. Вот, прежде чем куплять такой компрессометр, зайдите лучше до любой шиномонтажки, подсоедините его, хай вам качнут и проверят сам манометр. Мы пробовали переделывать форсунки, меняв я містами, цей компресометр туди, той туди. Ніхрена воно не цей. Преше сам манометр. Вот так. Чого міняли кольця? Того, що погано заводився. А гильзи оставили, поэтому давление может и осталось 20. Поработая, притрется, может быть немножко поднимется. Туда мы еще поработаем, еще посмотрим на это дело, сколько він покаже. Меряли на холодну, ще раз кажу, було 20. Поработав він минут 5-10, немножко така тепленький двигатель він. Только мы его собрали, он тепленький совсем. И попробовали на горячую. Показывает 20. Ну 21, если взять точнее было. Вообще дизель должен этот показывать от 22 и выше. CD260 двигатель. Заводится он сейчас нормально. Мы его перед запуском, то есть прокачали солярку, он быстро нормально завелся. До этого мы дуже мучилися, щоб його завести. Собрали мы двигатель D260 после ремонта. Поменяли мы ему поршня, кольца, сделали головки, сделали топливную. Що це все делали, він погано заводився у нас. При такой температуре, все даже на улице плюс 5, він без какого-то вмешательства он не заводился. Сделали сразу топливную, нифига не помогло. Ну понятно, значит двигатель. Померили компрессию, у нем было 10. Сняли головки, один поршень побитий, клапан на кусок отгорел, побило поршня, кольца позалягали. Ну понятно, что мы решили его делать. Вот наши поршня, те, которые мы повытягивали. Еще раз покажу. Вот, погатило его. И еще от плохой солярки на каждой форкамере, на каждой. Сейчас. Вот. Трещина. Полопались все форкамеры. Полностью. Поменяли мы ему поршня, поменяли кольца. Гильзы оставили старые. Сделали головки. Проверили компрессию. Компрессия 20-21 на холодную.
і на гарячу. Брали ми 2 компресометра. Один я купляв, він не годиться. Мне он дал сомнение. И взял у знакомого еще один компрессометр. Померяли и еще один. 3, если взять точнее, мы меряли. Тут 2 показывало 20-21. Разница в них вот такая была. А наши, которые мы купили, он показывал 15. Больше не показывал. Ну, отвезу его, отдам назад. Прежде чем куплять компрессометр, возьмите лучше, когда купите компрессометр, заедьте сразу рядом, там, возле рынок, в любом случае где-то есть шиномонтажки. Просто заедьте и под компрессор его подсоедините, пусть он его накачает. В любом случае на шиномонтажке более-менее правильно показывает давление. То есть даже в самой системе, в них находится там хай 8 або 10 атмосфер, в зависимости какая шиномонтажка. И проверьте, он показывает это или нет. Я свой подсоединил до компрессора. Ну, мы спешили. 2 атмосферы, 3 атмосферы він накачав на нашем манометре. А этот манометр даже еще с места не сдвинулся. То есть я выключил, я уже дальше не стал его пробовать. После замены поршней, колец, на горячую, как он минут 5 подрычал, мы его завели, он нормально заводится уже, вопросов пока нету. Ну, мороза попробуем завести, увидим, будут мороза, заведем. Ну так, сейчас попробуем, вот как он заводится. Вот, двигатель мы делали 2200. Поршня полопалась из-за плохой солярки. Поставили мы еще дополнительный сепаратор. И от поставщиков будем отходить. Вот, 2287, а мы поменяли поршневую. Ну, что компрессия еще такая 20-21. Вообще у них должна быть компрессия от 22 и выше. Как можно больше, там, ну, до 30, если все хорошо, идеально. Мы оставили старые гильзы. У меня еще сомнение просто, что кольца поршня новые, гильзы старые. Все равно где-то какой-то выработка на гильзах есть. Небольшая, там очень минимально, но она есть. Соответственно, кольца немножко где-то прилегают неправильно. Ну, еще может, если оно немножко поработает, притрется, то тогда может быть компрессия немножко вырастет. Ну, у нас сейчас таких работ полевых нету. Декабрь, готовимся к Новому году. Всех с наступающим 2020. Самого найкращого в новому году. Щоб все було, і ціни були, і урожай був. Так, запустимо його. Вот. Без газа, без ничего, на холостом ходу. Сразу с полтыка 700-710 оборотов. Работает. Вопросов нету. Есть вопросы до клапанов. Головки, як только поставили, зазоры выставили. Но, по-моему, где-то либо в 3-м, либо в 4-м цилиндре немножко подстукивали. Ну, поработает он немножко, присадит все клапана. Тогда мы их еще перепроверим. Вот так. Всем спасибо за внимание. Еще раз всех с Новым годом, с наступающим 2020. Всем до свидания.